Всем привет! Очередной выпуск «Очумелые ручки». В общем, суть проблемы. Блин, солнце засвечивает. При работе отопителя салона есть посторонние звуки, такой скрип в моторе печки. Как машину забрал, на низких оборотах это особенно проявляется. Сейчас будем пытаться решить этот вопрос. Буду снимать бардачок. Виталий вчера сказал, что уже такой операцией занимался. Вот, соответственно, я решил тоже сегодня заняться этими моментами. Вот снизу бардачка тут есть саморезы. Я так понимаю, они держат его. Ну и в самом бардачке парочка. Сейчас все выкручу и уже конкретно покажу, что где находится. Так, ну что, бардачок я снял. Занял вот у меня примерно минут 5. Вы смотрите, точки фиксации снизу 3 самореза здесь. В самом бардачке 3 самореза. И получается, вот эту боковину надо отщелкнуть, она просто на клипсах. Вот здесь с краю еще один саморез. Все. Ну а далее здесь уже плафоны подсветки, разъемчики. Вот этот разъем я так и не понял, как его отщелкнуть, чтобы ничего не сломать. Я просто снял целиком. Вот, собственно, мотор. Вообще, теоретически, наверное, можно было добраться и просто снизу. Я уже снял бардачок, так удобнее будет работать, все отцеплять. Вот, как сниму мотор, все покажу. Так, ну со снятием дело оказалось нехитрым. Где он стоит, я уже показывал. В общем, здесь один болт фиксации, которого у меня не было. Его просто выкручиваем. И вот такой лепесток. Его нужно надавить и повернуть мотор против часовой стрелки. И все, просто снимается. Видно, что есть пыль, грязь. Сейчас я его подсмажу тефлоновой смазкой. Поставлю обратно. Думаю, результат однозначно будет. Так, в общем, мотор я разобрал. Оказалось, что он ремонтопригоден. Вот такой корпус пластиковый. 3 направляющих резиновых, на которых он стоит. И, собственно, вот сам механизм. Как видим, вот эта вся грязь из него высыпалась. Причины шумов понятно. Пыл от щеток. Щетки при необходимости тут даже можно поменять, что очень хорошо. Сам мотор фирмы Valio. У меня был BMW. Такая же фирма, хорошее качество. Обычно у них нигде никаких люфтов нету. Вот только пыл. Ну и отсутствие смазки в втулках. Как видно, вот там еще даже не сточен этот плоскость, по которым щетки ходят. Чуть блестит и все. То есть мотор еще в идеальном состоянии. Менять его точно не нужно. Вот. Вся проблема вот в этих втулках. За них и скрип. Сейчас пробрызгаю ВДшечкой, прочищу тут все. Ну и буду ставить обратно. Как соберу. Думаю, уже видео снимать не буду. Потому что все и так понятно максимально.